от сивки, ни от булки, ни от вещего каурки начинает сказка сказываться. В старые-стародавние времена жили-были дед да баба. Много лет прожили, а детей не нажили. Эх, старуха, кого бог бы испечь ради праздника-то? Да вот где муки взять, чай подбралось все. Пойти по коробу помести, да по сусеку поскрести. Чай наберется на колобок-то. Вот радость-то будет теперь с нами жить. Ты боишься, маленькая? А я и не боюсь никого. Вернись, вернись, пропадешь один, да? Я люблю песни. Ну,
голодны. Он ведь маленький. А ты-то что смотрел? Дедушка! Что, постреленок, испугался? Разве можно без спросу из дома убивать? А-а-а, будешь теперь старших слушаться. Вот и стали они втроем. Жить-поживать, да добра наживать.